Всех приветствую. В этом видео хотел бы рассказать про то, как я боролся со скрипом заднего дивана в своей Audi A6. Ох, намучился я, конечно, с этим, потому что прям вымораживает, когда что-то скрипит в салоне. Почитав в интернете, нашел информацию о том, что нужно поменять наконечники крепления задней спинки дивана. Они там копеечные, стоят прям там меньше 100 рублей. Поменял, скрип практически пропал, но все равно при проезде таких больших неровностей, ну типа лежачих полицейских, все равно скрипит. Начал искать дальше, что в чем причина. Оказалось, что еще поскрипывает задний подлокотник. Разобрал его, все равно скрипит. И потом я наконец-то нашел, что скрипит, и это оказался не диван. Но об этом подробнее дальше. На замену куплены вот такие вот насадки-наконечники. Вот так вот выглядит. Слева старая, справа новая. Тут ничего особенного. Стоили, по-моему, около 80 или 90 рублей за штуку. Для пущей уверенности попробую внутрь добавить какую-то густую смазку. Посмотрим, что из этого выйдет. Чтобы снять задние вот эти вот спинки, нужно в первую очередь посередине сиденья отщелкнуть вот эту вот крышку. Она отщелкивается, когда опускаешь одно из сидений. Тут вот посередине, вот здесь вот между ними. Я подлазил плоской отверткой, вот так вот снизу поддел и достал. Далее нужно открутить вот эту вот скобу, которая все это держит. Для того, чтобы это открутить, нужно использовать биту на Т-30. Вот эта скоба вот так вот держится. Значит, откручивается на Т-31 винтик. Потом поднимается скоба сюда и вытаскивается как бы так на 45 градусов прям поднимается и вытаскивается вперед. И поднимается сначала эта большая спинка. Поднимается вот так вот и на себя. Вот так вот поднимается с той стороны на себя. Потом отодвигается и снимается маленькая спинка. Ну вот мы уже отстегнули заднюю спинку. И теперь остается поменять вот эту вот втулку. Вот, расположена здесь. Здесь какой-то аккуратный провод. Сейчас свет включу. Вот эта втулка. Говорят, что многие беды из-за нее. Что ж, сейчас проверим это. Удобнее всего мне показалось обратно ставить сиденье в горизонтальном таком положении. Так вот нанизывается вот это вот крепление ближе к двери. И потом возвращается крепление на место вот это вот центральное. В итоге заменой втулок скрип полностью не пропал. Пришлось снимать задний подлокотник. Значит, путем исключения я обнаружил, что вот это вот пластик, он очень гремучий. И как раз таки он и является источником скрипа. Значит, как снять подлокотник? Опускается эта сидушка. И вот с этой вот стороны... Так, сейчас свет включу. Вот с этой вот стороны имеется 3 вот таких винтика на Т-15. Откручиваются аккуратнее, там внутри еще вставлены такие вот гайки. Они могут упасть в недра задним сиденьем. Что я сейчас попробую? Смажу вот эти вот поверхности. Они как раз таки контачат с этой вот панелькой. Надеюсь, это как-то поможет. Подлокотник снимается очень легко. И вот эту вот штуку без снятия подлокотника не снять, так как здесь вот отверстие. Вот она вот сюда заходит. Вот это вот. Заодно смажу и вот эти вот. Как видно, фокус. Как видно, уже на них потертости такие.
Так вот. Как я это определил? Я сначала катался, думал, что у меня совсем проблемно уже чуть ли не в подвеске, потому что скрипело на таких сильных кочках. И скрипело где-то посередине. После того, как я опустил подлокотник, то скрипы у меня пропали. Практически полностью. Там по сравнению с тем, что было на плохой дороге, неровной, скрипов практически нету. Вот так вот. Ну, заодно информация по тому, как снять подлокотник. Так как некоторые люди, возможно, попробуют установить подлокотник с подстаканниками. У меня тут подстаканника нету. Посмотрю, может быть, найду. Идея прикольная. Ладно, сейчас попробую установить все. Самое, наверное, трудное обратно вставить подлокотник, вот этот вот штырек. Он имеет такую форму. И нужно под определенным углом попасть вот сюда. Туда вставляется. Сейчас нужно пробовать, у меня пока не получается. Ну, спустя 5 минут я допер, как это делать. Надо делать больше угол на себя. То есть под 45 градусов практически вставлять его и поворачивать вот в такую сторону. То есть вот так вот вставляется подлокотник, вот так вот поворачивается дальше. И все фиксируется. Теперь остается эту планочку сюда поставить и закрутить 3 винта. Ну что ж, наконец-то я победил скрип с задней части салона. Смазывание подлокотника тоже особо не помогло, потому что при проезде лежачих полицейских либо путей железнодорожных все равно издавался скрип. И я наконец-то нашел, в чем причина. Как в итоге оказалось, скрипела сама крышка багажника. Если вот так вот ее пошевелить было рукой, то был слышен скрип. Так сильно ее покачать. В итоге я смазал все, что можно было смазать. Думал, что скрипит амортизатор, скобы, но все оказалось гораздо проще. Скрипела вот эта вот штуковина. Вот эта вот пластиковая втулочка. Я на нее тоже побрызгал смазкой силиконовой, и все стало, и с этой стороны также. И все стало прям замечательно и тихо в салоне. На этом скрип побежден. Всем пока.